У нас є запрошення на громадської ради. Це голова районної державної адміністрації Звенюк Ігоркович, це заступник його Нікола Миколайович і заступник районної ради Машняга Людмила Анатолійова. У нас є гості. Це у нас перший на громадську раду такий. Omul? Deputate, Hă? Toată. Deputate, domna to deputat. Значит, 22 октября у нас была проведена комиссия КПНС, в которой рассматривался данный вопрос. На данной комиссии у нас убежден посудовый склад оперативного штаба. управление управления жилого коммунального государства, структуры театру, и туристической державной администрации. Также члены штаба это главный дикарь, начальник газового хозяйства, начальник Артеховской заступник начальника милиции, начальник ГАИ, начальник УРС, начальник начальник и начальник Союза экономического розыска. Но на практике скажу, что штаб данной, понятно, что Газовая РЭС и так далее, это работает на месте, а то, что касается штаба действия администрации, это первый зам, я и, скажем так, работники радиоднистрации, которые осуществляют организацию по взаимодействию служб и борьбы из То, что касается материального резерва районной районнистрации, значит... В сегодняшний момент э, у нас имеется топливо, дизельного топлива 7300 литров и 92-го бензина по сельским советам. Значит, в нашем сельском совете тоже подали все есть техника и... Пункт 10. Експлуатація дорожньої системи місцевого значення, в тому числі роботи, що проводять сезонний монтаж поселення підрозділів. І будинництво, будинництво в будівництво реконструкції ремонту отримання доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності і населених пунктів, а також капітальний і поточний ремонт вулиць і доріг населених пунктів та інших доріг, які є складовими автомобільних доріг державного значення. как дефект и на другие площадки. То есть в настоящий момент, э, в связи с подготовкой для централизации власти, Уже по колено техники немає, уже по пояс немає, уже когда с головой люди за те выезжает техника. А можно, когда она уже, ну, хватит уже, может из любого интернета посмотреть, телефона посмотреть по воду что и будет них, чи не будет дальше. Выпускать технику, или не выпускать. Чтобы, как мы в прошлом году, помните, что было? В прошлом году техника вышла, но вышла, никто не ожидал, что у нее будет снега в таком количестве, и часть застряла просто. Скажем так, так не тихніка, вона ні, вона, вона не спочатку не давайте не буде говорити техніки. Ну, не, да, ну, не було <плес> техніки, поки уже не почали замітати, люди не стали. Вже техніка вийшла уже доставати людей, які залишилися ночувати дороги. Це за ними виходила техніка. Ну давайте прямо. Тобто є ответственна особа, якась яка буде. контролировать, кто будет принимать решения, что, когда выпускать. випускати. до, значит, Рафта Там МЧС-ники, значит, мчс Чтобы знать, сколько у вас... Какое время отчисления? У вас есть, да. Кто принимает решения, что, когда куда выпускать. Можно? Можно? Я во Я в случае выпадения осадков, на которые мы не предусматривали, на которые мы не рассчитывали, у нас каждый с них придет внезапно. Если определенное время ЧЭП предприятие не принимает решения, и техника стоит, есть оперативный штаб, который руководит, до оперативного штаба заблаговременно будет выгонять технику, ну, давать команду на выгон технику. Я думаю, можно оставить все-таки за руководителями штаба давать потому вы сейчас понадеетесь на предприятие, предприятие предприятия, не, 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 не. предприятия скажут, у нас на нема команды, и все будут стоять. Нет, там, это там, люд люди будет буквально час. час люди люди предусмотрят буквально час. час. Это я, я хочу, чтобы это взяли да. да, Спасибо большое. Это, во-первых, во-вторых, у нас определяются, я уже, наверное, озвучивал, определяются основные точки, проблемные точки. То есть у нас есть 6 проблемных участков, У вас, мы, есть да, да, участки, за которыми уже закреплена техника и в случае, э, только мы понимаем, что погода начинает выходить, как мы ну, понимаем, что будет портиться погода, техника это будет подтягиваться поближе к проблемным участкам, чтобы в случае каких-то заносов, в случае чего-то, эта техника на подхвате была на этих проблемных точках, то есть там спуск, еще что-то и все. Спуски ще, ще да. Ще да, да. є проблемні участки, це там, де закрита щільно, ну, зарощені посадки, да. там щільно на це. Якось треба було, ну вже зараз, я не знаю, спів чи ні, але треба було. Сделать, про, ну, прочистить бросики, потому что мы also... можем прочистить. я знаю эту проблему, зверталися. Да, так не воно даже когда продувается, да. так і не, не залишається. Це треба надо прочистить, а, а хвора взять купить трубылку, она недорого да. стоит, поставити коммухозе и отдать пенсионерам хвора подработать мешать. Да, и вы решите две проблемы сразу. Да. И сэкономите на балдов... солиарте, сэкономит который будет потом расчищать эти сугробы, эти замерло. И, мало того, что э, вызначено перелик объектов, в э, первую очередь, не по расчистке, потому что э, мы понимаем проблему. У нас есть э, села, которые могут быть обесточены, а э, вот эти трансформаторы находятся в некоторых полях, и их засыпают. И для того, чтобы элементарно проехать, включить трансформатор, у нас населенный пункт бывает по два дня обесточен, а нужно было доехать туда и включить трансформатор. Поэтому как будто тоже определены первоочередные э, объекты. Поэтому данным вопросом мы занимаемся, держим на контроле. И... Ну, Мы будем надеяться, Николай Николаевич, что в этом году не будет так, как в прошлом. в прошлом году это было организовано очень много. Даже не то, что очень. Вообще нет. Я знаю, но ну... вы понимаете, когда я так, более судьбы получился так, что я оказался мониторинговым центром по э, области администрации, через меня мониторила да. ситуацию в районе. И мы собираемся в штаб и расскажем, что дороги, дороги чистят, а никто не чистит. То есть дороги все чистились в районе Черного моря. В Черном море какая гостиница есть, когда там вся эта техника. и на, на штаб собрался, и на штабе говорю, где техника? Они а говорят, как, Черное море чистят. То есть автобус людьми, 30 человек в автобусе, кстати, в автобусе сидячих мест 20-26, стоячие люди стоят в автобусе, 26 часов в автобусе просто стояли. Мимо проезжает трактор, такой большой, цеплет, елочку тянет. Мимо автобуса. Люди мне крикнул кричат, а я ничего не могу сделать. Что я могу туда добраться до автобуса? То есть, э, ну, не хотелось бы, чтобы власть выглядела, как в прошлом году. То есть, это было Следующий вопрос. Вы сказали, что э, обеспечены э, песковые в прошлый раз на ранее был, сказал, что полторы тысячи, Давайте начнем с топлива. По поводу прошлой Раде было сказано, что 15 тонн, длится это с половиной. не, не, не помните, песка? Песка. Песка. Не, не, песка. Песка Песок в полном объеме обеспечен. Это потому, что раз, что песку задача решена полностью. Да? слава Богу. Песок в находится на хранении, хотите, можете вы... Нет, нет, вопросов нет. По, по топливу я, по опыту своей работы, я был директором нефтебазы, то есть э, ну, 20 тонн это мало, это резерв. Резерв. Это резерв. Это, это, у нас это, всегда, это, всегда, Виктор Иванович, Иван, мы закладывали в резерв 20 тонн. И всегда его не хватало. То есть не бывает такого уже 7,200 200 это очень мало. Ну, И тем более, вы видите, по расчету она получается на 3 дня работы. Нет, ну, в данном случае, как бы, я... Шаги,

Вот здесь это так все прозвучало по поводу выхода техники. Вопрос более конкретный, я знаю. Да. Кто у нас в районе собирает информацию, где конкретно у нас, у нас каждый раз по-разному. В этом вот, году Барабоев забил, в прошлый раз там забил. А колонии Калабриев, Калабриев. Кто принимает решение, кто, кто, собирает информацию, если у вас такое. И кто дает команду конкретно, когда в первую очередь послать. Спасибо большое. На ваш конкретный вопрос даю конкретный ответ. Как я уже сказал ранее, есть определены 5-7 проблемных участков, которые входят и в кологлее, которые входят. 5-7 проблем, здесь, здесь больше нет. Это во-первых. Во-вторых, есть оперативный штаб, о котором говорил Владимир Владимирович, он секретарь оперативного штаба. Контактные телефоны у него всех, всех усилий, все включены в оперативного штаба, Е, и в вплывут на всех керамики у него такой же нет. поэтому вот секретарь оперативного штаба, председатель районной администрации, оперативного штаба да секретарь, ну а давайте, что? Что? когда волонтер-отделец будет сводить на какое-то предприятие и говорить срочно помогите, они Вы скажут, что такое договора есть, договора, есть договора, конечно, договора, каждому. конечно, заключенные договора, нет. есть договора я, лично, контролировал отправку писем на дюболи в селищных рад. И в мене є повный стос листей в дюболи в селищных рад, Есть техника, которая закреплена, есть рептодоровская техника, затянуть на наш райавтодор. То есть мы стараемся максимально их усилить. Наш райавтодор и Белгород-Днестровский райавтодор практически как бы э единое целое практически. Но акцент, знаете, вся кулиция была, была такая, Поэтому акцент будет, конечно же, на Белгородском районе. Еще питание. Я Нет, Можно? Николай Николаевич, yeah. тут... По ход выконания, хоть до зимного периода до передачи глава Европы Я, прошу, я вы... очень уже вот второй раз прошу, ну хочу услышать его. Да. Ну, я... ну я... Вот, я... вот вы сказали, что вот на сессии о том, что обратно же был вопрос, что э, нету там никаких вопросов, которые должен Игорь Петрович. Тут да. уже есть вопросы, которые Ген Петрович. Мы зашли, он сразу вышел. Нет. Николай Николаевич, да. я объясню почему. Потому что мы хотим увидеть главу. И что? Это он говорил. Да. Пусть будет рядом вы. Ну, чтобы он хотя бы подтверждал слова, потому что потом. А вы да, сомневаетесь что, моих нет, нет, я не сомневаюсь ни в коем случае. Я хотел просто услышать, что он действительно подтверждается. Дело Обезжаю. все в том, что глава назначен президентом, гарантом конституции, да. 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 И а вы не, я, не глава, я, я да. абсолютно вообще никаких да. вопросов. Я, я очень прошу, пожалуйста. Да. Еще раз прошу. Да. Пусть он хотя на сессии там, ну районного совета это отдельно. Отвечаю, на громадской рады, потому что да, он вот обратно ушел, если бы он был занят, и он бы вас. Так я сейчас прокомментирую. Да. Все? Да. Отвечаю на ваш вопрос. На последней сессии районной рады было задано слушное питание вам, а також вашим однопартийцам и депутатам по поводу подготовки к бюджету. На данный момент три часа у председателя совещания с Начальниками фінансових підрозділів, структурних підрозділів радянсь адміністрації з підготовки бюджету. У мене були представники вашого представники депутатського корпусу районної ради, і впевнені в тому, що на даний момент була... він зайшов. Якщо ну, принципіальний вопрос, що он вам розказував про готовність піска. Я. Я хочу простиво від.

Вопрос о подготовке бюджета. Вас беспокоил бюджет? Да, да, да. Вас беспокоил... Я, я сейчас вопрос не задаю, да. ну, я понял. Ну, поэтому Все, бюджет уже готовится. Да, действительно, я Это я И я, я прошу прощения, я как бы на сессии, на сессии, ну, что-то мне не хватило как бы, сказать. Если ну, некоторых депутатов правительственного Света беспокоит э, кадровый голос, включайтесь. Так давайте. Подключайтесь, у нас есть вакансии, у нас есть возможности, мы готовы принимать на работу. То есть вы признаете, что вы не справились, да? Нет, мы справились. Хорошее. Спасибо, хоть признались. Да, признать ошибку. Вы отвечаете всегда за голову. Все вопросы, которые касаются, вы за голову. Да. Вообще, что вы у вас голова? я не люди понимаете? Нет, нет. Николай Николаевич, любые вопросы, которые касаются, мы решаем с вами. Да, оно так всегда. Нам не нужно согласовывать. Мы не верим на слово. Мы хотим это услышать всего уст

Да, ну я буду просто вы, вы хотите привлечь депутатов к работе, вы тогда честно откажитесь от части полномочий своих о, о, Но это, будет больше. Тогда депутаты возьмут у себя свои обязанности. Да. Если бы нас было не полномочий, не было бы край. Ну чего? нема. Не так, еще питание, нет? Нема. Классно.